На веселий сміх, це моя найкраща в світі школа зустрічає школярів усіх. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань. Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний завзятий. хай буде Свято. свято зустрічі зі школою своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступить поріг школи вперше. Школа привітствує перший А-клас. Перша учительниця, аноплієва Єлена Віталівна. Умелые, ловкие, умелые уже легко читают и все на свете знают. Первый А. Школа веселей. Дружными аплодисментами приветствуем. На линейку приглашается первый Б-класс. Первая учительница Кришакина Наталья Викторовна. Жадают очень здорово, красивые, веселые, любознательные, с компьютером приятели. Они на «ты» с риторикой, артисты и историки. В спортзалах и бассейнах их встретишь непременно. ученики и студенты, в этот праздничный день желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемого энтузиазма, целеустремленности и успеха в учебе. Пусть каждый новый день будет наполнен ценными знаниями и добрыми делами. Пусть вас никогда не покидает интерес к науке и миру знаний. В этот день также хочу выразить благодарность преподавателям и всем работникам образования за ваш нелегкий труд за любовь и преданность своему делу, за те ценные знания, которые вы передаете детям. Желаю вам крепкого здоровья, творческого вдохновения, благополучия, успехов и талантливых воспитанников. Пусть этот учебный год станет годом блестящих побед и интересных открытий. Сегодня будут ветать приветствия по всей краине. Тому що з вузенької стежки до школи починається дорога у велике майбуття для всіх дітей, особливо для наших першокласників. Ми благодарим ученичні колективи, родичів і працівників школи за підготовку до нового навчального року. І зараз я хочу поздравити тих, хто і літом продовжував працювати і приносити гордость нашій школі, учасував у соревнованнях, учасував у творчих конкурсах. Благодарность объявляется учителю начальных классов Боссу Валентине Валентиновне за весомый вклад в дело обучения и воспитания учащихся. Дорогие ребята, дорогие первоклассники, я хочу поздравить всех нас с замечательным праздником День знаний. Мы сегодня пришли на этот корабль для того, чтобы плыть дальше. Я желаю всем ученикам получать только хорошее знание. Я желаю 11-классникам этот год провести более творчески, более успешно, для того, чтобы вы могли достичь тех результатов, о которых вы мечтаете. Родителям пожелать терпения, с детьми вместе плыть в путь знаний для того, чтобы в дальнейшем эти знания пригладились в жизни а всем учителям пожелать в первую очередь здоровья, творческих успехов и пусть вам всегда сопутствует удача с праздником всех в адрес всех учебных заведений поступила телеграмма от Верховной Рады Автономной Республики Крым за подписью Константинова от имени Верховного Совета Автономной Республики Крым я от себя лично поздравляю с и поистине всенародным праздником, днем знаний и началом нового учебного года. Школьные годы ⁇ важный незабываемый период жизни человека. И в это время каждый из нас не только получает знания, но и обретает верных, преданных друзей. Учиться ценить лучшие человеческие качества, доброту, отзывчивость, трудолюбие и ответственность. Этот день особенный для всех, но для вас, первоклассники и выпускники, он определяющий. Органы власти принимают все необходимые меры по улучшению материально-технической базы учебных заведений, создание комфортных условий для учебы, занятий спортом и отдыха. Мы с вами живем в уникальном месте Украины. Крым ⁇ это открытый учебник истории, культуры, географии и биологии. Но главное, он богат замечательными талантливыми людьми, которые все свои знания и силы отдают на благо нашей республики. Вам предстоит изучить этот учебник и достойно продолжить дело своих отцов и дедов. Я хочу вручить свидетельство Верховной Рады Автономной Республики Крым стипендиату вашей школы, которая на основании решения президиума от 20 августа 2012 года присвоена учащейся а, общеобразовательной школы номер 7 губе Ольги Станиславовне за значительные успехи в учебе, научной и творческой работе. Отдел образования Джанкойского городского совета награждает Козлову Наталью Ивановну, директора общеобразовательной школы 1-3 ступени номер 7 за системную помощь школьным библиотекам, создание комфортных условий проведения городских мероприятий, семинаров, методических объединений, содействия повышению престижа чтения учащихся. Мила Николаевна, по, итог, по итогам года заместителя директора в учебно-воспитательной работе. Заведующий библиотекой Общеобразовательной школы 1-3 ступени номер 7, за творческий подход организации проведения на высоком уровне городского конкурса «Лучшая читающая семья» в рамках проекта «Чтение. Лучшее умение». Івановна, учитель українського языка и литератури. Это добренька Лилия Сергеївна, руководитель металничного объединения, учителей начального класу общеобразовательної школи номер 7 Край, де ми народились, де росте, живемо, батьківщина і ніжна і з любов'ю звемо. Рідний край наш, Україна наша. Різні світі землі є, але ти найкраща. Розквітай, прекрасна Україна, рідна земля, матінка моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя. Первоклассник, слушаем тебя! Я хвалюсь, всех никогда, я, я хвалюсь весь час, Адже я пришла до школы в первый раз, в первый класс. Мы наименьшие школяри, годи бегать их твои. Будем читать, писать, литер слова складать. Всіх у клас приготуємо буква мрі, називатимуть нас школянри та школян рі. Міжується маму, ми не підведемо з квітами і пісні. Мішаться ідемо. Бив до школи, в ній я ще не був ніколи, а зі мною мама тато, бо в них велике свято. Ранок вже нас будить, світла голуби, школа рідна, люба, двері нам відкриють. Ну, звісно ж, школа з радістю открыла двері для своїх первоклассников. Спасибо, ребята. Ви тепер вже не малі, Ви сьогодні школярі. Ми хочемо книги дарувати і від душі вам побажати лише 12 балів мати. Бажання вчитись і все знати, що вчителів ви побажали своїх батьківсі шанували. Першокласників у школі ми вітаємо щиро. Зустрічаємо з любов'ю, хлібом і миром. для приветствия предоставляется депутату городского совета Балкай Людмиле Иосифовне. Дорогие друзья, хочу вас поздравить с таким ярким, знаменательным праздником и пожелать вам здоровья, крепости духа, веры в себя. И хочу акцентировать ваше внимание на том, что благотворительным фондом Митинской Елена Анатольевны, депутатом Верховной Рады Украины вручены подарки первоклассникам и компьютеры в школе. Поздравляю вас! И сегодня 11 классы школы тоже поздравляют первоклассникам и вручают им подарки. Світа через країну знань мій вчитель. Ми щиро будемо вдячні вам за віру, ласку і добро, за те, що розуміє нас учитель, за допомогу і доброту його. Любі вчителі, на знак подяки за вашу сумлінну і віддану працю. Прийміть від нас квіти. І солодобути садим, великий відподіли на.

свою первую учительницу. Это Горовую Галину Михайловна, Учительницу своей математики Островскую Зинаиду Семеновну. Русского языка и литературы Челышкину Софью Михайловну. Учителя химии Худяева Валентину Петровну. С особой теплотой хотел бы вспомнить тех учителей, которых уже с нами нет. Это Потапова Елена Аркадьевна, Капустина Татьяна Вячеславовна, Пионков Николай Васильевич, Соломонова Валентина Васильевна. Я уверен, что их душа всегда будет в нашем общем доме, в нашей школе. Сегодня я хотел бы поделиться своим авторским мороженым и угостить всех присутствующих детей и гостей этого праздника. Пожелать еще раз всем удачи, здоровья и веры в город. Мороженого хватит всем, кто стоит на своем месте.